пыльной прохладе муниципального приюта «Второй шанс» утро всегда начиналось одинаково. Со скрипа ржавых петель, звона металлических мисок и тревожного многоголосого мяуканья. Но в вольере номер 14 царила тишина. Там, вытянув тонкие лапы на тертом пледе, сидел котенок, у которого не было имени. Сотрудники приюта обходили его тему стороной. Шепотом на кухне за чашкой дешевого растворимого кофе его иногда называли Дракулой, Носферату или просто наш упырек. Но в официальную карточку эти клички не шли. Старейший волонтер приюта Анна Сергеевна строго запретила писать в графе «имя» что-либо подобное. «Назовете вампиром, и все, считай, крест на нем поставили», — вздыхала она, вытирая руки о фартук. «Найдется какой-нибудь любитель мрачной экзотики, наиграется и выбросит, а обычной семье такое имя сразу отпугнет». «Так давайте Бэтменом назовем», — предлагал молодой стажер Денис. «Сейчас фильмы про супергероев в моде, быстро заберут». «Какой из него Бэтмен?» — качала головой Анна Сергеевна. «Бэтмен темный, суровый, гроза преступности, а этот у нас бежево-кремовый, с розовым носом, как тост из белого хлеба. Нет, Бэтмен из него никакой». Так малыш и рос без имени. Время шло, котенок подрастал, а работники приюта все сильнее ломали голову, не представляя, что с ним делать. Безымянный малыш принадлежал к породе ориенталов. В норме у этих кошек уши и так являются главной визитной карточкой. Большие, широкие у основания, придающие животным сходство с изящными сказочными эльфами. Но у этого котенка генетика сыграла какую-то совершенно невообразимую шутку. С самого рождения его уши казались непропорционально гигантскими. Со стороны складывалось ощущение, что природа сначала решила сотворить два огромных локатора, а уже потом, словно вспомнив про оставшийся материал, прикрепила к ним маленькое худощавое тело. Когда котенок бежал по коридору, его уши парусным шелком хлопали на ветру, и казалось, вот-вот, и он оторвется от пола. Красавцем в классическом понимании он, конечно, не вырос. В нем не было грациозной гармонии породистых чемпионов. Но в этой несуразности кровалось свое трогательное очарование. Однако уши были лишь половиной проблемы. Настоящий шок посетители испытывали, когда котенок решал проявить вежливость и поприветствовать гостей. У него имелась еще одна редкая особенность — зубы. Верхние клыки у малыша росли под особым углом и были настолько длинными, что не помещались во рту, даже когда пасть была полностью закрыта. Они белоснежными пиками выступали наружу, упираясь в нижнюю губу. Обычный ориентал может удивить человека своим необычным инопланетным видом, выразительным взглядом и голосом, похожим на плач ребенка. Но он никогда не пугает. Наш же котишка своей улыбкой повергал потенциальных хозяев в замешательство. Стоило кому-то подойти к его клетке, как малыш, желая понравиться, широко размыкал пасть, мурчал и улыбался во все свои выдающиеся клыки. Посетители отпрядывали. Дети вскрикивали, а взрослые спешно уводили их к клеткам с пушистыми, понятными классическими котятами. Так бедняжка из-за своей нестандартной внешности и оставался в приюте абсолютно никому не нужным. С каждым месяцем шансы найти дом таяли, как мартовский снег. Наступил золотой октябрь. В приюте проходил день открытых дверей, мероприятие, на которое волонтеры возлагали большие надежды. Вольеры отмыли до блеска, кошек причесали, а безымянному даже повязали на шею яркий желтый бантик, чтобы хоть как-то сгладить впечатление от его клыков. К обеду приют заполнился людьми. Кошатники проходили вдоль рядов, рассматривая питомцев. Котенок-ориентал сидел у самого стекла. Он изо всех сил пытался быть привлекательным, изогнул спинку, прижал уши, чтобы казаться меньше, и тихонько запел свою самую нежную песню. «Ой, мамочка, смотри, какой монстр!» —
Громко крикнула маленькая девочка с розовым бантиком, ткнув пальцем в стекло. «У него зубы, как у саблезубого тигра. Он меня съест?» «Фу, какой страшненький!» — поморщилась ее мать, увлекая ребенка дальше к пушистым персам. «И уши, как у летучей мыши. Подем отсюда, не смотри». Котенок снизил тональность своего мурлыканья, медленно опустил уши обратно в стороны и сел на задние лапки, уткнувшись носом в угол клетки. Он не понимал, что делает не так, ведь внутри него жило столько нерастраченного тепла. Он любил всех — волонтеров, чистивших его клетку, врача, делавшего уколы, и даже старого приютского пса Грея, на которого смотрители боялись выпускать других кошек. Малыш не умел выпускать когти, не знал, что такое агрессия, а его длинные клыки служебной функции не несли. Он даже сухой корм жужжал смешным детским пришамкиванием. Ближе к вечеру, когда поток гостей начал иссякать, в двери приюта вошла пара. Это были Марк и Елена, архитектор и детская иллюстраторка. Они недавно переехали в собственный дом и твердо решили взять кота именно из приюта. Анна Сергеевна повела их по коридору, показывая кандидатов. «Вот у нас есть чудесная полосатая Мурочка, очень спокойная. А вот пушистый рыжик...» «А это кто там сидит такой грустный?» Внезапно остановился Марк возле вольера номер 14. В углу клетки, свернувшись калачиком и почти полностью спрятавшись под огромными ушами, лежал кремовый ориентал. Услышав голоса, он встрепенулся, подбежал к решетке и привычным движением попытался улыбнуться. Его белоснежные клыки блеснули в свете ламп дневного света. Елена ахнула и прижала руку к груди. Анна Сергеевна привычно вздохнула и приготовилась произносить оправдательную речь. «Вы не бойтесь, он не кусается. Это у него просто аномалия развития зубов и ушей. Порода ориентальная, они вообще специфические. Назвать его даже пока не смогли, чтобы людей не отпугивать. Он не монстр, правда? Он просто... Он невероятный», — перебила ее Елена. В ее глазах зажглись искорки искреннего восторга. «Марк, ты только посмотри на эти локаторы. Он же ловит сигналы из космоса. А улыбка? Да это же настоящий сказочный персонаж». Марк присел на корточки перед клеткой и осторожно просунул палец сквозь прутья. Котенок не стал шипеть или прятаться. Он прижался щекой к человеческому пальцу, громко, со всхлипом замурчал и начал доверчиво тереться длинным носом о руку незнакомца. Клыки цеплялись за джинсовую ткань, но в этом не было ни капли угрозы, только отчаянная, накопившаяся месяцами потребность в человеческом тепле. «У него совсем нет агрессии», — тихо сказал Марк, чувствуя, как мелкая дрожь искренней радости проходит по телу котенка. Людям действительно не следует обращать внимание только на классическую внешность. В нем столько души. «Так как вы его назовете?» — опешила Анна Сергеевна, до конца не веря, что этот день настал. Елена переглянулась с мужем. «Гоблин? Нет, грубо. Граф? Слишком претенциозно. Смотри, какие у него огромные уши и эти милые клычки. Он похож на маленького эльфа из старых сказок. Давай назовем его Лумос, как свет, который пробивается сквозь темноту». Котенок, услышав новое слово, высоко поднял свои гигантские уши, повернул голову набок и издал громкое, чистый ориентальный «мяу», словно подтверждая «да, это имя мне подходит». Документы были оформлены за считанные минуты. Когда Лумоса посадили в переноску, волонтеры приюта не скрывали слез. На этот раз слез облегчения и счастья. Неслучайный выбор этих людей доказал, чтобы быть любимым, совершенно не обязательно соответствовать стандартным идеалам красоты. Прошло полгода. В просторной и светлой гостиной Марка и Елены царил уют. На мягком ковре возле камина лежал кремовый кот.
Его уши стали еще больше, пропорционально вытянулось и стройное, грациозное тело истинного ориентала. Клыки все так же смешно выступали наружу, придавая его мордочке выражение вечной, слегка безумной, но бесконечно доброй ухмылки. Лумос стал полноценным и любимым членом семьи. Он спал исключительно на подушке между хозяевами, прижавшись своими огромными теплыми ушами к их щекам. Когда Елена работала над своими иллюстрациями для детских книг, кот восседал на краю стола, внимательно наблюдая за движением кисти и периодически помогая прижимать бумагу лапой. Больше никто в этом доме не называл его вампиром или монстром. Друзья пары, которые поначалу относились к необычному питомцу с опаской, быстро сменили гнев на милость. Оказалось, что Лумос — необычайно ласковый, дружелюбный и общительный кот. Он встречал каждого гостя у порога, заглядывал своими огромными зеленовато-желтыми глазами прямо в душу и ластился с такой искренней отдачей, которую редко встретишь даже у самых породистых, избалованных выставками фаворитов. Иногда, глядя, как Лумос забавно пытается поймать солнечного зайчика, путаясь в собственных ушах, Елена делала наброски в блокноте. Из этих набросков рождалась новая детская сказка. История о маленьком ушастом и клыкастом котенке, которого долго никто не хотел замечать, но который обладал самым большим и добрым сердцем на свете. Сотрудники приюта «Второй шанс» теперь часто показывали фотографии Лумоса новым посетителям, неохотно смотрящим на нестандартных животных. Снимки счастливого кота, свернувшегося калачиком на коленях у хозяев, лучше любых слов доказывали простую истину. Настоящая бьюти не в правильных пропорциях и не в отсутствии изъянов, а в способности любить и отвечать на любовь. И этот ушастый, клыкастый малыш без имени, наконец обретя свой дом, доказал это лучше всех.